Я дуже поважаю в людях схильність до самопожертви. Самолюбство та інстинкт збереження життя не залишають цього феномена буденності. Кажучи про самопожертву, згадую казки, які чула у дитинстві, про багатирів на Русі або грецький міф про Прометея. Здавна повсякчас люди особливо цінували героїв, здатних на подвиг і самопожертву в ім'я людей, які у своїх духовних пошуках стрижним вважали служіння і виконання моральних законів у житті. В міфі про Прометея є такі рядки він навчив їх всього того, що полегшує горе і робить життя щасливішим і радіснішим. Отже, Прометей прагнув до щастя і радості для людей. Подвиг це майже завжди жертва. Але водночас це і життєвий вибір. Що штовхає людину на такий вчинок? Олексій Савич сьогодні в студії. Спробуємо відшукати відповідь на це запитання. Доброго вечора. Доброго вечора. Олексій Олексійович Савич народився 10 квітня 1963 року. Учасник трьох воєн, досвідчений офіцер, полковник запасу зсу, один із засновників 11-го батальйону територіальної оборони. Після початку війни став начальником штабу батальйону, а згодом командиром 11-го батальйону Київська Русь. Зараз Олексій Савич, заступник начальника управління Генерального штабу ЗСУ України. Він є засновником та головою ради громадської спілки Всеукраїнське об'єднання Федерації організації Миротворців України. Всеукраїнського громадського об'єднання учасників та ветеранів операції з підтримання миру також, полковник Савич є головою ревізійної комісії всеукраїнського об'єднання, союз учасників миротворчих операцій. Я це в Германії, мене тебе воєнний, тому більше ніж я не задержався ніде на одному місці. Я як то і не мечтав іншої професії. От я поступив Суворовське училище, закінчив. В общем, я з воєнний сам з 15 років, по суті. в детстве мечтал о том, что я, скажем так, <laughs> умру на посту, ну, то есть не видел себя на гражданке вообще, скажем так. Ну, жизнь диктует свое. Пришлось уволиться, пришлось работать, и там достижения были достаточно серьезные. Но начался 2014 год, и группа людей, моих товарищей, тоже, тоже уволенных, подошли и говорят, давай что-то сделаем для Родины. Я говорю, ну как сделаем, если, например, мы инвалиды, вот э, многие из нас там непридатные в э, службе не военное не мирное время не мирное время, поэтому кто же нас возьмет? Ну как-то договоримся. То есть есть люди договариваются о том, чтобы не попасть на службу, а другие договариваются, чтобы туда нужно попасть. Кстати, многие добровольцы так и поступали, потому что все понимали э, по старой стратегии, что ну, старая новая стратегия, что есть войска, которые воюют а есть тылы, которые надо охранять. Мы где-то, наверное, вторыми формировались. Второй батальон всего лишь во всей стране. Мы стали командиром обивать пороги генерального штаба. Ну, благо то, что мы со всеми в принципе генералами служили когда-то вместе, капитанами майорами. Мы всех знаем. Мы стали оббивать пороги таким штатам, такой техникой, вооружением, как у нас. Куда нам идти? Мы просто положим людей. Мы как бы не готовы это делать. И уходить с посад мы тоже не собираемся. потому ну, вот мы добивались... Я вам скажу, что это очень серьезная такая вот такой вопрос, вот, допустим, изменить штат. Это куча документов надо переделать, куча там дополучить, сдать техники. Это очень серьезный процесс, но мы на это шли. И вы знаете, за буквально 3-4 месяца последующих у нас было 4 новых штата и 14, 15 изменений к штату. Это все на колесах, все боевые действия, на ходу-то надо было все делать. Это очень трудный процесс, но мы добивались, добивались, добивались. Ну, приблизно вот з 400 нібальшим чоловік по штату. Батами стали 700 нібольшим по штату. Датою заснування підрозділу вважається 19 березня 2014 року. По завершенню підготовки особовий склад був відправлений у Слов'янськ, де бійці чергували на блокпостах. Від початку війни батальйон відбивав атаки на блокпостах в селі Нікішині, обороняв населені пункти Чорнухіне, Міус, Комуна. было много желающих помочь нам. На волне такой вот именно вот волонтерство, наверное, только, начиналось называться тогда это. Его была администрация, скажу честно. Вот пан Шандра Голова, скажу, что они очень сильно помогли. Поначалу батальоны территори территориальной обороны, вот как наш, они использовались по мере формирования, практически каждая область потом начала формировать этот батальон. Mm -hmm. Они все были отправлены на фронт. И они стояли во второй линии в основном, это на блокпостах. И начало осени, особенно 2014 -го года, показали, что реально очень ну, были просто, ну, что говорим правду, как оно есть, были разгромлены, по сути, некоторые части нашей штатной бригады, они, по сути, были разгромлены. 14 как 51-я бригада, это с Волыни она практически перестала существовать. 30-я понесла бешеные потери, 24-я, ну, что там говорить. И была, такая появилась необходимость наши батальоновские выставить вперед, Зак, ну, закрыть бреши, скажем так. Это были люди от 20 лет до 50 с лишним, такой диапазон. Потом, когда пришел приказ, к сожалению, нам двигаться вперед, практически занимать блокпосты ну, на голове у сепаратистов, по сути, выбивать их с иглу блокпостов. Разведка у нас неплохо работала, в общем-то, и организовал, так как сам специалист, в и подобрал туда хороших людей. Вместе с другими офицерами, солдатами, сержантами. В общем-то, у меня были просто много разведчиков. Вот бывшие милиционеры, например, опера, они были подполковниками и майорами. Но в армию они пришли солдатами. Потому что у них воинское звание рядовой. И они служили вот рядовыми сержантами, служили старшими матросами и так далее. У нас были четкие данные, что туда нам идти нельзя, так как нам практически придется выбивать блокпосты. Блокпосты, если пройти, скажу, передовые были оборудованы так очень легко. А чуть, чуть дальше, особенно вот город Зоринск, Луганск, туда по трассе Луганской, по Ростовской, Красному Лучу, там уже были ну, практически бетонные доты, трехэтажные вниз, была информация там люди. Они же стыгли там заглубиться. Да, они окопались очень, особенно mm -hmm. на Луганском направлении. И двигаться это было как бы опять-таки на автобусах, mm -hmm. на ГАЗ-52 как-то как не весело. Ну, мы должны были идти за кем-то, допустим, за теми десантиками, например. Там, там еще открытая местность, уже не лесы там да, там, там очень сложно. Местность, на самом деле, я бывал в разных странах, вот, в разных местах и воевать немножко приходилось. Поэтому, скажу, там очень сложно на Донбассе. Терриконы, вот, открытых много полей, да, потом какие-то посадки вот, неожиданно, то есть враг мог появиться ниоткуда. Так сложно там, реально сложно. Копаться тяжело, грунт очень жесткий такой, камень. Не воды. Спека была очень ну, серьезная. Да, воды. с водой было проблемы, реально проблемы были с водой. То, что нам говорю, хорошо, хоть обеспечили, волонтеры повезли, у нас была база. Все-таки потом базу пришлось двигать, когда передвигаются батальоны, не только же передвигаются отдельные mm -hmm. подразделения, еще придется командный пункт, тыл, сбрань. А это все сложно, на самом деле очень сложно. Вот двигаться мы начали, и к сожалению наши особые вот, эти вот движения не остались незамеченными. Uh -huh. Мы переместились там, в такой населенный пункт. Вначале мы переместились в Дебальцево, потом в Дебальцево переместились мы в Фащевку. Это ПГТ Фащевка по трассе по Ростовской. Ну и, само собой, дальше пошли. Пошли дальше, стали выставляться посты еще глубже, глубже, ближе к Луганскую. И нам навстречу встречу должна выйти была одна из бригад, не буду номера называть, вот, которая практически не дошла. Встретила сильное сопротивление, Потерял большие потери и отошла. Mm -hmm. И мы там остались как бы в изоляции. Между блокпостами огромное расстояние по 5-7-10 километров. То есть никакой линии, какой-то там какой обороны какой-то какой не было. И столкнулись мы с обрактелением тех, куда хотели выставить свои посты. Я скажу, что попытки были три, 2, 5 попыток. Выходили, столкновения нас обстрелили мы повоевали, вернулись. Я скажу, люди тоже психологически были не очень-то готовы к этому. Огонь! Огонь! Мы пришли сформирован нашим батальоном, пришли в Славянск на Карачун, разместились на горе Карачун. Это в июле 2014 -го года. Мы предложили приезжал к нам Медценюк, нынешний премьер-министр, ну и тогда был премьер-министр. Угу. Вот другие там великие деятели политические. Я с ним беседовал. Подтвердит мы беседули, нет, это мне не важно. Мы высказали, что путь один. Вот сейчас зародыши надо все-таки сепаратизм задавить прямо сейчас. Потому что это, это потом приведет к глобальной, катастрофе, к глобальной войне. Потому что вяжется явно, ну, так как я как бы по специальности разведчик, поэтому прекрасно понимал ситуацию, ну, изучал ее, сообщал со своими товарищами, которые еще действительно в службе находятся. Понимал, что Россия вяжется все равно. Вяжется Россия, вяжется Россия, тогда будет горе. Надо сейчас как бы вот закончить вопрос прямо один движение. Но почему-то, почему-то отходящих из Славянска, мимо Краматорска, из-под Краматорска, Сепаратистов, Донец, Горловку, их никто, команда их остановить не дали. Ну, остановите, в общем, остановить или уничтожить или блокировать. И потом это все началось, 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 началось. Ну не у меня всегда была такая думка. ну не никто не знал, что это готовится. Не никто не знал, что будет напад. Знаете как? Есть информация, когда ее обрабатывается, она докладывается высшему руководству. Вот э, многим мы читали книги, да, Суворова, Ризуна и других. Да, ну и фильмов много смотрели, много писали, писали книги об этом, что когда якобы Сталин докладывали, но это правда было, что вот должна начаться война. Он говорит, это неправда, это провокация. Он так не думал, скорее всего. Он понимал, что, скорее всего, она будет, но, знаете как, все надеются, что не будет. А вот! блокпосты, которые треба взять. Давайте згадаємо просто так, как это відбувалося и чего вы достигли в результате. Может, людей каких згадаємо. Ну, знаете, я забегу вперед, наверное, скажу, что на совещании в генеральном штабе после нашей первой ротации человек генерального штаба, когда собирал всех командиров этих отдельных батальонов наших, потом они мы стали мотопехотами, после, как у нас переименовали, было определено, что 11 батальон единственный батальон, который выполнил все боевые задачи. Да, туда смотрим. Мины, Мины обходим! Вот. вот одна мина. Там взрыватель лежит. Там вторая мина. Обходим мины, не зацепляемся, смотрим под ноги. Много не разорвавшихся боеприпасов. И мы вот это вот, несмотря на вот это вот попытки занять те посты, которые нам были определены, были не с первого раза, да, все замы поехали, я поехал. Мы сами эти звода вытаскивали на эти позиции под огнем, опять отходили, опять заходили. То есть вот, это вот реальные штурмы были, по сути штурмы были этих позиций. Вот, сложно очень было. И практически в самых первые часы вот этих вот движений погиб командир, погиб Лачанинский человек, несколько человек было ранено. Потом с небольшим промежутком нас вычислили, и командный пункт был накрыт градами. Кстати, чего говорил, 47 машин погибло безвозвратно, еще 15 она была капитально ремонт проводить. То есть практически командный пункт был, по сути, уничтожен. Если бы хотя бы еще штаб был, то есть документы бы сгорели, и все это да, было вообще очень плохо. Но мы опять собрались, опять старшее руководство. Я говорю, вот у нас такая ситуация, представляете, у нас все, все практически уничтожено. Все запасы боеприпасов, запасы ГСМ, все инженерные боеприпасы, все боеприпасы от нашей артиллерии, все было практически уничтожено. То есть оно само детонировало, там, сгорело. Но команда поступила, двигайтесь все равно, как хотите. Так и двигайтесь. Ну, мы тогда закусили у дела, пошли, зашли далеко. И даже тот один из генералов, который нас все время толкал вперед, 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 он сказал, я вам разрешаю отойти. Я говорю, а теперь мы не отойдем. А теперь мы уже не отойдем. И получилось так, что мы далеко очень ушли вперед. Мы готовы были занять батальоном Красный Луч. Город, город уже был очищен разведчики наши подходили плотную, практически местные жители выходили, говорят, все, боевики все ушли, практически мы могли выйти до границы даже, дойти. Но подкрепление нам никто не дал. И в итоге нас практически начали окружать, и окружили практически. И я принял решение батальон отвести назад, в другой район, потому что практически... Ну, уже, уже невозможно было пробиться некоторым блокпостам, э, так как Конвои все были, обстреливались, и пройти было невозможно. То есть с боеприпасами, с едой, с водой. Стояли намертво на этой линии, и реально они отошли ни шагу назад, потому что было очень сложно, так как уже подошли уже российские штатные части, несандики, морская пехота, танковое подразделение все уже штатные, потому что сепаратисты так не могут воевать, они так не обучены, mm -hmm. так стрелять не могут. И держали такие знаменитые национальные пункты, как Никишина, крест или Пост Балу. Чернухина, там у командный пункт был. нас на Калиградами, это было очень неожиданно, это было как раз на Яблочный Спас в ночь 18-19. Кстати, они любили на праздники, религиозные на праздники, как-то так повоевать почему-то. наверное, нас Бог и спас там. У нас ни одного убитого не было. С 11 раненых было, ни одного убитого. Вот. и морально было очень тяжело, практически, когда кругом все горит, взрывается, когда людей пытались оккупировать там укрытие, и когда остался на команда пункте один я, один связист, один оперативно-дежурный, троем. Но ну, там все равно по надо было на связи быть с картой, документы секретные, куда и денешь. Вот. И когда это все горело в этом всем, и два водителя с ротом материального обеспечения, они просто, просто говорю, садились в открытые машины и выгоняли их. Кто, какая горящая была, какая не была горячая, какая стояла там в огне в этом, Реально мы назвали это время Армагеддоном, потому что это были посты, которые постоянно на Терриконах. расстояние где расстояние до 3 километров от этого места. Солдаты, когда меня увидели, не могли говорить. а что такое? Он говорит, знаете, я смотрю на вас как на покойника, потому что мы думали, там все сгорело. Просто пламя стояло метров 150, наверное, командным пунктом, и все это горело. Выжить там было просто никому нельзя, просто нельзя было выжить. хто б своєчасно закрив кордони від користі та байдужості. Це на їхніх руках людська кров. Вони гірші вбивці і вони на свободі тут. Тилу серед нас, їхні очі байдужі до всього, що їх не стосується, покриті пеленою апатії або задурманені склянкою дешевою оковитою, їхні зіниці зумісне звужені у цьому світі. небагато легше бачити лише найближчі об'єкти і не бачити картинку в цілому. Їх погляд порожній, напрямлений прямо паралельно до площини бруківки. Байдужість до чужого горя, байдужість до чужого щастя, байдужість до суспільства загалом. Єдине, чим можуть допомогти всі ці люди, це заразити байдужістю, байдужістю як хворобою, як способом існування, як фундаментом світогляду. Дивно, ми не вміємо здобувати свободу і не вміємо нею користуватись. Ось здавалося, прорив свідомості. Події на головному майдані країни доводили, що гідність є, є жага до свободи, є мета покращення і процвітання. Не встигли оговкатися як нова біда, і ось минули роки. І сталося найгірше. Люди звикли до тих страшних новин і повідомлень з лінії фронту. І, от здавалося б, має бути якийсь прорив у свідомості громадян про те. Вс ⁇ разу. разу, убившись, она начала засинати и заражаться обойдужестью, страшной хворобой, что парализует душу. Вот я задавал вопрос часто. Вы хотите, чтобы вот это то, что сейчас произошло? Ты откуда, например? Ну, там у нас были в Осумки, из Киевской области люди. Ты хочешь, чтобы это было где-то, условно, в Броварах Или в Вышграде? Или в самом Киеве? Вот это, что сейчас произошло, здесь хочешь? Если мы отсюда уйдем... Будет. Были ситуации, когда в присутствии старших офицеров э, был у нас как, лейтенант, позывно на змей, ну, могу назвать фамилию, его, Шуба Андрей, он взял на себя лидерство и в одном в очень серьезном сражении, мы даже не будет а сражении, по сути, он, практически, практически, когда их окружили, по сути, он вызвал огонь на себя артиллерии. Реально, он сказал, что координаты такие-то. Я смотрю, говорю, ты что? Это твои координаты. Говорит, ну, как бы вот они говорит, 50 метров вокруг нас уже. Все. То есть, как бы, борьбопасы практически кончились да? Вот, да. А теперь роль командира. Что вот моя, что делать? А, артиллерия старшего начальника туда. То есть, ну, то есть, ураган или смерти могли только наносить туда. Удар. Что делать? Давать команду или нет. А вдруг накроют всех своих? Что потом? но мы нашли способ, как они могли, там, скажем так, разберечь себя. Вот и все-таки удар был нанесен и погибло, ну, больше ста сепаратистов тогда было убито, реально. А счастливым хлопцем стало? А наши все были живы. Все? И той, ну, да, той, да. угодно собой. он остался. кто Геройский парень, он потом угу. приместился. Я его вот так уже после этих боев сказал: давай тебе куда-нибудь самое тихое место. В Нигиже, отправил его. Оно было реально самым тихим местом. Вот. А Никишна потом стала самым громким местом. Ну, и Злама. И там реально он в своем взводе не потерял ни одного убитыми за все время. Ни одного. И когда мы вышли когда из Дебальцева, первая ротация, официально, я вам скажу, сколько, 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 350 раненых и 100 контуженных. Ну, это такой момент мифичный, когда Прометей идет в Тартар. Запамороченный мозг людский, запамороченный сведомость. І оце ЛНР, ДНР, це вже якесь запаморочення таке вселюдське там відбулося. І наші воїни, вони повинні вже якось так воювати. Звідки береться оцей дух, який дає їм наснаги, і як з цими людьми далі працювати? Треба виводити їх в це стан. Виводити, виводити конкретними прикладами. Пам'ятаєте, як опять ваш колега російський один казав, що, каже, «Странна Странно, как-то вот я слушаю свое руководство российское, странно, почему это Украина Украина смотрит на Запад? Украина, говорит, находится, да, реально, между Западом и проблемной Россией. Так, говорит, человек любой ищет где лучше. Ну как, а куда Украине смотреть, на проблемную Россию или, говорит, на сытый Запад, скажем так? Это нормальное явление, говорит, какие дурацкие вопросы задавать. И зачем, говорит, людям бивать голову и ересь всякую? Вот это запаморщение, да, которое... А, uh, да, є просто є серйозні технології, які дозволяють это делать на самом деле. Но опять я говорю, не пускай беса себе в голову, не все всё будто нормально. В вировому коловертні долі нехай закинуть в тартару чорну глибінь. Моє знесилене тіло на смерть. Ніколи мене не вбити. Цікаво, що тартара місце темряви і смерті постійно згадується у стародавніх билинах. В грецькій міфології Тартарос був відомий як місце ув'язнення, але не людських душ, а духів титанів, а також місцем темряви і приниження. Туди йдуть герої, здійснюючи подвиг душі, щоб врятувати людей. Альтруїсти, схожі на Прометея, здійснюють подвиги, здобувають безсмертя, вічну пам'ять і вдячність нещадків. Адже вони також стають вічними образами героїв-переможців. Апостол Петро у своїх посланнях згадує тартару, говорячи про страшне місце, де знаходяться занепалі янголи, зв'язані мороком. Він використовує дієслово тартаро, кинути тартар, маючи на увазі те, що всемогутній Бог позбавив їх небесних повноважень і привілеїв та покарав розумовою деградацією, яка подібна абсолютній темряві. Закрити таким чином розум штовхає людей на божевільні вчинки, принижувати інших людей. Перебуває у цьому місці душа, це божевільний розум, вільний від Бога. Людина, яка запаморочена тартаром, ніколи не стане жертвувати собою заради свободи іншого.